И Вилии неприятельская конница и пехота повели частичное наступление на наши войска в районе Шервинты. На остальных путях к Вильне без перемен. Французская печать сообщает, что турки возводят сильные укрепления по всей Сирии. Ёбаный в рот! Несёшься, блядь? Твою мать, блядь! Ёб твою мать. Колёс прямо на нас выехал. Ладно, на нас. Делаю очень технологический, потому что Максим довольно подробно разбирает, как именно технологические выборы были провалены. Как, скажем, не было нормального фонда. Еще что-то там бесплатно, то есть всем остальным, и только как бы в пределах своего района. То есть это не значит, что ты опа, бля, опа, и второго еще, и пиздец, и ебаные олени. О, блин! Вторая половина получила эксклюзивную песню в нашем исполнении. Расскажите, какая она, или он у вас классный, или классная, и мы написали... Блядь.
штаны. Седюкс очень похож на маленький ноутбук золотистого цвета, который помещается на ладонь. У него есть вращающийся на 180 градусов сенсорный экран диагонали 5 дюймов, также клавиатура, динамик и высокочувствительный микрофон. Капелло, напомню, возглавил нашу команду в 2012 году, сумев вывести ее в финальный стадий чемпионата мира 2014 года в Бразилии. На Мундиале Россия выйти из группы не смогла. Первая ракетка мира Ночь, никого нет, думаю. Никто меня не найдет, потому что я еще карточку не засунул ни в один из банкоматов. Ну, этим тупым концом. О! Мотоциклиста! Пиздец. Ах, это он мотоциклиста? Мотоциклиста. РОК 001. Ха!